Компания «Печной царь» успешно завершила монтаж камина модели P3S8457 производства компании Astov. Установка была выполнена в соответствии с высочайшими стандартами качества, что гарантирует надежную и безопасную эксплуатацию камина. Монтажные работы начались с подготовки места установки. Специалисты компании «Печной царь» тщательно выровняли основание и обеспечили необходимую вентиляцию. Затем была произведена сборка камина. Модель P3S от Astov отличается продуманной конструкцией, что облегчает процесс установки и минимизирует риски ошибок. После сборки камин был подключен к дымоходу с использованием сертифицированных материалов, что обеспечивает герметичность и эффективное отведение дыма. Все соединения проверены на наличие утечек и соответствие нормам безопасности. Завершающим этапом работ стало тестирование системы. Специалисты проверили работу камина во всех режимах, убедились в стабильности горения и эффективности нагрева. Камин P3S показала отличные результаты, подтверждая свою высокую производительность и надежность.